Hare Krishna Kirtida. Hare Krishna, Jai Guru Maharaj. Please accept our humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Please accept my humble obeisances, our glory, Srila Prabhupada. Omagana Timarandasya, Gyananjana Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasa Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're going through the fourth canto of the Srimad Bhagavatam, and we're on chapter number seven. Chapter number seven is entitled The Sacrifice Performed by Daksha. Итак, мы читаем четвертую песню Шримад-Бхагаватам. Сейчас мы на седьмой главе, которая называется «Дакша завершает жертвоприношение». So we heard how Daksha had his head cut off and replaced with the head of a goat because of his offense against Lord Shiva. Итак, мы узнали о том, как из-за оскорбления, нанесенного Дакшей Господу Шиве, он лишился своей головы и вместо этого получил голову козла. So, Daksha, then when he met Lord Shiva, Daksha became purified of his envy and he began to offer prayers to Lord Shiva. Когда Дакша встретился с Господом Шивой, он очистился от своей ненависти и стал возносить ему молитвы. At least Daksha wanted to offer prayers to Lord Shiva, but he remembered. He remembered the death of his daughter Sati. По крайней мере, Дакша хотел вознести молитву Господу Шиве, но он вспомнил о смерти своей дочери Сати. So remembering his daughter's death, tears came in his eyes. И вспомнив о смерти своей дочери, его глаза наполнились слезами. And his voice choked up, and he could not say anything. И он не смог сказать ничего, потому что его голос прервался. So at that time, King Daksha was he was full with love and affection. И в тот момент Дакша переполняла любовь и нежность. And he was awakened to his real senses. И он пришел в чувство. So with a great effort, he controlled his mind and he checked his feelings. И с большим трудом он взял свой ум под контроль. And with a pure consciousness, he began to offer prayers to Lord Shiva. Взял свой ум под контроль, овладел своими чувствами и в ясном сознании стал возносить молитвы Господу Шиве. Now, previously, Daksha had been envious of Lord Shiva. До этого Дакша испытывал ненависть к Господу Шиве. And he had criticized Lord Shiva. He criticized Lord Shiva in the presence of all the demigods. И он критиковал Господу Шиву в присутствии всех полубогов. And the result was Sati committed suicide. И в результате Сати покончила жизнь самоубийством. She didn't want to have any connection with Daksha, who was her father. Она не хотела иметь ничего общего с Дакшей, который являлся ее отцом. So when Sati committed suicide, Lord Shiva
became angry, and all of his followers came there, and they killed Daksha, cut off his head, and gave him the head of a goat. И когда Сати покончила жизнь самоубийством, Господь Шива был разгневан, и он убил его последователей, не убили, то есть отрезали But голову Дакши. now Daksha has become purified of his offense. Но сейчас Дакша очистился от своих оскорблений. And he's offering prayers to Lord Shiva. И возносит молитву Господу Шиве. So he admits to Lord Shiva, he said, I committed a great offense against you. И Дакша признает, он говорит, я нанес тебе тяжкое оскорбление. But he says to Lord Shiva, he said, you're so kind that you did not take away your mercy. И он говорит Господу Шиве, но ты так добр, что не лишил меня своей милости. Lord Daksha said, you have given me a great favor by punishing me. И Дакша говорит, а наоборот, ты оказал мне огромную услугу, наказав меня. And Daksha says that Lord Shiva and Lord Vishnu never neglect even useless, unqualified brahmanas. И Дакша говорит, что и Господь Шива, и Господь Вишна никогда не отвергают бесполезных, неквалифицированных браманов. Даже никого никогда не отвергают, даже таких браманов недостойных. So you should not neglect me. Daksha said, you should not neglect me because I'm engaged in performing sacrifice. Поэтому ты не пренебрег мной, говорит Дакша, потому что я был вовлечен в жертвоприношение. So, although Daksha was defeated by Lord Shiva, he knew that his punishment was the mercy of Lord Shiva. Хотя Дакша чувствовал себя побежденным Господом Шивой, он понимал, что его наказание — это была милость Господа Шивы. And he, Daksha, remembered that Lord Vishnu and Lord Shiva never neglect the brahmanas. И Дакша помнил, что Господь Шива и Господь Вишну никогда не пренебрегают, не отвергают брахманов. Even if the brahmanas are unqualified, they will still be kind to them. Даже если такие брахманы не имеют соответствующих качеств, не имеют квалификации, они все равно добры по отношению к ним. So in the Vedic culture, anyone who is born in the brahmana family should never be given a heavy punishment. И по ведической культуре те, кто родились в семье брахманов, их не наказывают сурово. So we saw this example when Arjuna was punishing Ashwatthama, the son of Dronacharya. И мы видим этот пример от того, как Арджуна наказала сына Дроначарьи Ашватхаму. Ашватама had committed a great offense by killing the five sleeping sons of the Pandavas. Ашватхама совершил тяжкое преступление, убив пятерых спящих сыновей Пандавов. So Arjuna forgave him by not killing him. Арджуна простил его, не стал его убивать. Arjuna didn't kill him because he knew Ashwatthama is the son of a great brahmana, Dronacharya. Арджуна не стал его убивать, так как он помнил, что Ашватхама это сын великого брахмана Дроначарьи. Even Lord Krishna was Lord Krishna condemned the activity of Ashwatthama, but Arjuna forgave him. Даже Господь Кришна осуждал поступок Ашватхамы, но Арджуна простил. So when a person is born from a Brahmana father, but he does not behave like a Brahmana,
then that person is said to be Brahma Bandhu. Если человек рождается в семье брахмана, но не обладает брахманическими качествами, его называют брахмабандху. So Daksha also showed himself to be like a Brahma Bandhu. He wasn't a real Brahman. Guru Maharaj, could you repeat, please? Daksha also showed that he was not a real Brahmana, but he was just simply a Brahmana Bandhu, a friend of a Brahmana. И так Дакша, он проявил себя не как настоящий Браман, а как Брахмабандху, друг. Daksha was actually one of the sons of Lord Brahma. Дакша на самом деле был, являлся одним из сыновей Господа Брахмы. But because he behaved badly against Lord Shiva, so he showed that he was not really Brahmana. То, как он себя повел с Господом Шивой, показывает, что он не истинный Брахман. Lord Shiva and Lord Vishnu are always affectionate, even to the imperfect Brahmanas. Господь Шива и Господь Вишну благосклонно относятся даже к несовершенным Брахманам. So when Lord Shiva punished Daksha, it wasn't that he was punishing him like an enemy, but it was he was punishing him like he was his friend. И то, как Господь Шива наказал Дакшу, показывает, что он наказывал его не как врага, а как для того, чтобы помочь ему, как его друг. Lord Shiva wanted to bring Daksha to his senses, to bring him to proper consciousness, so that he would know that he had done wrong. И Господь Шива хотел, чтобы Дакша принял свое истинное сознание, пришел в чувство и понял, что он поступает неправильно. So Daksha could understand all of this, and he accepted that this was a great mercy of Lord Shiva. И Дакша понял все это и принял это все как великую милость Господа Шивы. So although Daksha was fallen, he had made a vow to perform the sacrifice, as it was the duty of the Brahmana. Но хотя Дакша и был падшим, проводить жертвоприношение, совершать жертвоприношение являлось его обязанностью. So he prays to Lord Shiva. He says, "My dear, great and powerful Lord Shiva, you were created from the mouth of Lord Brahma." И он возносит молитву Господу Шиве и говорит: "Ты был сотворен изо рта Господа Брахмы." And you were created in order to protect the Brahmanas. Ты был создан для того, чтобы защищать брахманов. The Brahmanas want to practice austerities and get good education and become self-realized. И брахманы проводят жертвоприношения, культивируют знания и достигают занимаются самосознанием. So Daksha praises Lord Shiva. He said, "You are the protector of the Brahmanas." И он возносит молитву Дакше Господу Шиве, как тому, кто защищает брахманов. And you always protect the regulative principles. И ты защищаешь регулирующие принципы. And he gives an example. Daksha said, "Just like a cowherd boy keeps a stick in his hand to give protection to the cows." И дальше вот здесь приводит пример пастушка, который держит палку в руке, чтобы защитить коров. So in the same way, you're protecting brahmanas, that we will not go astray. И таким же образом ты защищаешь брахмана. So in the human society,
Human beings' duty is to practice control of the mind and senses. В человеческом обществе обязанности являются контроль ума и чувств. And if they're controlling the mind and senses, then they will follow the regulative principles which are given in the scriptures. Если людям удается обуздывать свои умы и чувства, они следуют регулирующим принципам, которые приводятся в ведах. Lord Shiva has a special name. His name is Pashupati, meaning the father of the Pashus, father of the animals. И Господа Шиву называют особым именем Пашупати, отца живых существ. So Lord Shiva has his name because he protects the living entities in their development of consciousness. И Господь Шива получает это имя, потому что он защищает живых существ, у которых развито сознание. Если у кого-то микрофон включен, выключите, пожалуйста, Хари Кришна. Is it okay? Yes, it's okay. I'm sorry. So Lord Shiva, he always likes to protect the animals, and he protects also people who are like animals, who are not very advanced. И Господь Шива всегда защищает и животных, и он также защищает людей, которые не являются развитыми, которые подобны животным. So the brahmanas, they are produced from the mouth of the Lord. И брахманы также были созданы из уст Верховного Господа. And Lord Shiva is the representative of the Supreme Lord Vishnu. И Господь Шива является представителем Верховного Господа Вишну. So, in the form of the body of the Lord, in the form of any body, the head is the most important part of the body. В форме любого тела голова является главной частью. And the brahmanas, they come from the mouth of the Supreme Lord. Брахманы, они появились изо рта Верховного Господа. And the brahmanas, they are allowed to accept charity to worship Lord Vishnu. И брахманам позволяется принимать пожертвования для поклонения Господу Вишну. And they also spread Vedic knowledge. Они также распространяют ведическое знание. So Lord Shiva is the protector of the brahmanas and the other living entities, like the animals. Итак, Господь Шива является защитником брахманов и других живых существ, подобным животным. And he will protect these people from the attack of the non-brahmanas or from the attack of the uncultured people who are against self-realization. И он защищает их от нападок не браманов и не цивилизованных людей, которые против практики самоосознания. And we should understand that people who are attached to the materialistic portion of the Vedas, where many rituals are described, that these people are not any more advanced than animals. И нам нужно понять, что те люди, которые слишком привязаны к обрядам и ритуалам, описанным в Ведах, они не сильно развиты, недалеко ушли в развитие от животных. In the beginning of the Srimad Bhagavatam, it says that we perform the Vedic rituals. И в начале...
И в начале Шримад Бхагаватам также сказано, что человек, что мы совершаем обряды, описанные в ведах. But if he does not develop Krishna consciousness by doing these rituals, then it's a waste of time. Но если человек не развивает в себе сознание Кришны, совершая эти ритуалы, то это просто трата времени. So Lord Shiva had the Daksha Yagya destroyed. И Господь Шива прервал Дакша Яги. The purpose was to punish Daksha because he had offended Lord Shiva. Причина этому являлась то, что он хотел наказать Господа, наказать Дакшу за то, что тот не пригласил Господа, то, что он не пригласил Господа Шиву, оскорбил его. But Daksha's punishment, which he was given, was just like the cowherd boy who keeps a stick to beat the cow or the goat. So Daksha's punishment, it was not a very serious punishment. Но наказание Дакши не является таким серьезным. Его сравнивают с тем, как пастух, который носит всегда с собой палку, иногда угрожает им, припугивает животных, или коров, или козлов. So, if you live in the countryside, it's a good idea to always keep a stick with you, and that will protect you from the animals. Говорит, что если вы живете в загороде, где-то в сельской местности, то лучше всегда носить с собой палку для защиты от животных. Just like maybe in Kamchatka, you have to do something to protect you from the bears sometimes. Как, например, вот на Камчатке иногда приходится применять какие-то меры, чтобы защититься от медведей. So in Vrindavan there's many monkeys, and the monkeys will come and steal everything. They'll take your glasses, they'll take your shoes, they'll take anything they can get. Во Вриндаване очень много обезьян, они постоянно воруют что-то, либо сумки, либо очки, или ботинки. So it's a good idea to always keep a stick with you, then you can chase them away in case they come and start taking your things. You just show the stick at them and they'll run away. Поэтому это хорошая идея всегда носить с собой палку, чтобы не дать им украсть что-то. Можно просто показать им и пригрозить, чтобы они убежали. So just like sometimes children like that, you have to show them the stick and threaten them. If you don't behave, I'll beat you. Также то же самое и с детьми бывает. Иногда приходится показывать палку, угрожать им и говорить, что если не будешь себя вести хорошо, я тебя поколочу. So for people who are like animals, sometimes you have to use the stick to control them. Подобно этому людей, к людям, которые находятся на уровне животных, иногда приходится применять силу. But for people who are more advanced in reason and knowledge of scriptures, then we can give better instruction. Но для тех, кто находится на более высокой ступени развития, их можно убедить, приводя доводы и ссылки из священных писаний и шастр. So we should understand, we don't deal with all the people all in the same way. Мы должны понимать, что мы не ко всем людям относимся одинаково. Some people are like animals, you need to show them the stick. Некоторые люди ведут себя как животные, и им необходимо показывать палку. And Lord Shiva, he's in charge of giving protection to these people. И Господь Шива, это его обязанность защищать таких людей. And sometimes he will punish them, just like he punished Daksha. А иногда он наказывает их, так же, как он наказал Дакшу. So Daksha said, he says to Lord Shiva, I didn't know how great you were. I didn't know your full glory.
Также говорит Господу Шиве: я не осознавал твоего величия, не понимал твоей истины, полной славы. And because I didn't know how great you were, I spoke so many nasty words at you. И так как я не знал, насколько ты велик, я бы сказал так много неприятных слов, отвратительных слов в твой адрес. But Lord Shiva was so great, he didn't worry about the nasty words spoken by Daksha. Но Господь Шива был настолько велик, что он не обращал внимания, не обратил внимания на все эти неприятные слова, которые произнес Дакша. Daksha said, I was going to hell because of my disobedience towards you. И Дакша сказал, мне было суждено уйти в ад, потому что я не слушал тебя. But Lord Shiva was so compassionate upon Daksha that he saved him by punishing him. Но Господь Шива проявил сострадание к Дакше, он спас его, наказав. So Daksha said to Lord Shiva, I want you to be pleased by your own mercy, because I cannot satisfy you by my works. И Господь Дакша сказал, я хочу милости у тебя, но я не могу это сделать своими силами, своими словами. So it's important that whenever a devotee is in difficulty, he will accept that condition as the mercy of Krishna. И когда преданный сталкивается с трудностями, он принимает эту ситуацию как милость Кришны. Now the nasty words which were spoken by Daksha against Lord Shiva, they were like they could have put Daksha into a hellish life. И одних только бранных слов Дакши в адрес Господа Шивы было достаточно, чтобы он отправился, чтобы Дакша отправился в ад. But Lord Shiva was kind towards Daksha, and he just simply punished him. Но Господь Шива был добр к Господу, был добр к Дакше, и спас его, просто наказав его. So King Daksha realized how merciful Lord Shiva had been to him. And he felt grateful to Lord Shiva. Так царь Дакша понял, насколько Господь Шива был милостив, и он понял все величие Господа Шивы. So sometimes a father will punish his child, and then when the child grows up, then he will appreciate that the father was correct to punish him. Точно так же отец иногда наказывает своего ребенка. И когда ребенок вырастает, он начинает понимать, что это наказание было для него полезным. And the child understands that the punishment was actually the mercy of his father. И он понимает, что это было правильно, поведение отца было правильным, и понимает, что такое поведение было просто проявление милости его отца. So Daksha is not bitter about Lord Shiva punishing him, but he is appreciating that this was the mercy of Lord Shiva. И Дакша понимал, он не чувствовал горечи от этого. Он понимал, что это наказание было проявлением милости Господа Шивы. So this is a good sign that shows that Daksha is actually becoming Krishna conscious. И такое видение указывает на то, что Дакша стал сознающим Кришну. Any devotee, when they're in difficulty, they will accept the difficulties as the mercy of Krishna.
Любой преданный, находясь в тяжелой ситуации, он принимает эти трудности как милость Кришны. A devotee will always accept that that difficulty is just simply the grace, the kindness, or the mercy of Krishna for our previous offenses or our bad activities. И преданный всегда принимает такую ситуацию, эти сложности, как величие, милость, доброту Господа Кришны, понимая, что он получает это за совершенные плохие деяния в прошлом, за греховные поступки. A devotee should think that I could have been put into a much worse condition, but Krishna has protected me. Преданному следует думать, что я должен был понести куда более суровое наказание и оказаться в более тяжелом положении, но Господь защитил меня. And whatever difficulties I'm getting, it's only a little punishment. I should suffer much more, but Krishna is being merciful to me. В каком бы тяжелом положении я ни оказался, я понимаю, что это лишь маленькая капля того, что я заслуживаю. Могло быть и хуже, а Кришна, он защищает меня. So when a devotee thinks like that, then it means he's surrendering to Krishna. И когда преданный так начинает так думать, это означает, что он предается Кришне. All right, so King Daksha was pardoned by Lord Shiva. Царь Дакш, Господь Шива простил царя Дакшу. And then with the permission of Lord Brahma, Daksha again began to perform the sacrifice. И с разрешения Господа Брахмы Дакша снова начал проводить жертвоприношения. Along with all the great sages and the demigods. Со всеми великими мудрецами и полубогами. Okay, so I want to stop here and I want to take questions now. На этом мы сегодня остановимся и спросим, есть ли вопросы преданные, дорогие преданные, кто в прошлый раз не успел задать вопрос, пожалуйста, поднимите руки. Насколько помню, Матаджакути была, Александр Прабу был, да? Минакши Матаджи подняла уже руку. Матаджи Минакши. Харе Кришна. Так, по прошлой лекции, Харе Кришна, Гуру Махарадж, все преданные, примите мои смиренные поклоны. Вся слава Шриле Прабхупаде. Спасибо за лекцию. Тогда рассказывали историю, когда Браман пришел и попросил Санатана Госвами по свету Господа Шивы материальных благ. Если я правильно услышала, что вы сказали, что Санатана Госвами дал ему камень с радостью, вот этот философский. Почему он с радостью отдавал ему камень, если у него был более высший дар, мантра Хари Кришна? И почему сразу не дал ему махамантру Хари Кришна? Спасибо. Харе Кришна, Дея Гуру Махарадж, and devotees, please accept my humble obeisances. О Гуру Сашила Прабхупада. The question is about the concerning the previous lecture, the previous class. On the previous lecture, we heard the story where Brahman came to Sanatana Goswami and asked him for the benefit, and Sanatana Goswami gave him the stone. Why did Sanatana Goswami gave the stone to this Brahmana with great pleasure and joy
But he the same time knew about Mahamantra. Why did Sanatana Goswami did why didn't Sanatana Goswami give him this mantra first immediately? But give him the stone. Haribol. Hare Krishna, can you hear me now? Yes, I can hear you now. Shall I repeat the question? Huh? Shall I repeat the question, Maharaj? Guru Maharaj? No, I heard the question. Mm-hmm. So the answer is that the Brahmana wanted the stone. He came to Sanatan Goswami asking for that stone. Ну, ответ такой, что Браман, он хотел этот камень получить. Он пришел за этим камнем к Санатану Госвами. Санатан thought, well, he wants a stone. Yeah, let him have it. И Санатана подумал, хочешь камень, пожалуйста, забирай. If he'd give him the Mahamantra right away, the Brahmana wouldn't be happy. He wanted to get the stone. Если бы он сразу дал ему Махамантру, то Браман не был бы счастлив. Он же хотел камень получить. But when he got the stone, then he saw that Sanatana Goswami was keeping it in the garbage. He didn't even value the stone. Но когда он получил этот камень, он подумал, Санатана Госвами держал этот камень в кучу мусора и отдал мне его. Ему даже этот камень не нужен был. So the Brahmana had enough. Thoughts about it. He thought again. He thought, well, maybe he has something more valuable. He began to think that he must have something more valuable. So then he came back, and then Sanatana Goswami gave him the Mahamantra. Этот Браман подумал, что он стал размышлять, что, наверное, у Санатана Госвами есть что-то более ценное, чем этот камень. И он вернулся к нему, и тогда уже Санатана Госвами дал ему Махамантру. Is it clear? Это понятно, матушка наша? Хари Кришна, да, спасибо большое. Thank you very much. Далее, я так понимаю, Александр Прабу, да? Вопрос его. В чате вопрос, чей это Александр Прабу? Или нет? Да-да. Александр Прабу, ну, озвучите или мне зачитать? Зачитайте, пожалуйста. Угу, хорошо. The question from Alexander Prabhu. Hare Krishna. Your Holiness, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. Prajapati Daksha wasn't a Brahmana. So who was he? Kshatriya? We said he was a fallen Brahmana. Он был падшим Брахманом. He was born the son of Brahma. So he was born in a Brahmana family, but he became fallen. Он является одним из сыновей Брахмы. Он родился в арманической семье, но он пал. So he's described as being Brahma Bandhu, a fallen friend of the Brahmanas. Его здесь описывают как Брахма Бандху, то есть падший Брахман, друг Брахмана. Okay. Отвечает на ваш вопрос, Александр Прабу? Тогда доспросить можно? Давайте. То есть, получается, падшие брахманы — это не только те, которые там принципы нарушили, а те, которые вот оскорбления совершили, они тоже становятся падшими брахманами, да? So, fallen brahman. It doesn't mean that fallen brahman can be the person who has broken principles. Break principles, but also who makes offenses. Yes,
Да. Большое спасибо, Хари Кришна. Конечно. Thank you very much. Так, следующий вопрос. Хладини, Матаджи, следующий. Машка Хладини, ваш вопрос. Хари Кришна, дорогие преданные, Гуру Махарадж, примите поклоны. Но вот у меня с прошлой нашей катхи вопрос и с этой, я не знаю, можно два сразу, но они небольшие. Вот, получается, в прошлый раз я хотела такой вопрос задать. Вот, когда преданный очищается, становится уже не подвластный гунам, он вообще, ну, каким образом выглядит? То есть сейчас, например, видно, что у преданного какие-то есть склонности. Он вот так вот бегает, вот так вот служит. А потом, когда преданный от всего очищается, от гун, от всего, как он вообще выглядит? То есть чем преданные потом становятся отличны друг от друга? Вот такой у меня глупый, может, вопрос. Hare Krishna, dear Guru Maharaj and devotees, please accept my humble obeisances. Hladini Mataji. When a devotee is purified, and is not affected by gunas anymore, how does he look like? How does he behave himself? For example, when he's under the influence of modes of natures, we can see him as he serve, as he behave himself, his behavior and his service. And when he's purified, will his behavior or appearance different from the previous one? Yes, maybe. We see No Prabhupada describes about how people come to Krishna consciousness. In the beginning, they may be dirty and long-haired, but after becoming devotees, they shave their head, they put on tilak, and they have tulsi mala around their neck. And he said they look like they came from Vaikuntha. no. А внешность и поведение преданного, который был под гунами и очистился, например, конечно, могут отличаться. И Гуру Махарадж приводит пример преданных, которые только приходили, присоединяли сознание Кришны, приходили. Они выглядели сначала грязными, длинными волосами, бородатые, но потом мы видели, что они становились чище, носили тилак, кантамалы. Okay. То есть выглядит как преданный уже без своих каких-то этих склонностей, да, просто вот предан, как настоящий преданный выглядит. Such person looks like real pure devotee. Doesn't he? Such devotee, when he is purified, he looks like a real pure devotee, doesn't Yeah, he? right. Да. Should do. Спасибо. Так, ну что там, следующий вопрос я потом, да? Сейчас по очереди Давайте, там там, потому что, ответим. по-моему, у Акути Матаджи, да, с прошлого раза еще вопрос. Хорошо, хорошо, Да, спасибо. Хари Кришна. Хари Кришна, дорогой Гуру Махарадж, дорогие преданные. Да, я вспомнила, у меня был вопрос, связанный. Сейчас я попробую его воспроизвести. Так. То есть вот нам, вот духовные учителя Шримад-Бхагаватам, да, говорят, что ну, основная миссия, да, это распространение знания о Боге, то есть служение Кришне.
То есть все время нужно думать о том, как наилучшим образом я могу послужить Кришне. То есть вот. А бывает так, что человек, он настраивается на это, ну, служение, да, то есть у него вроде бы и есть эти желания, но в какие-то моменты всплывают, возможно, желания прошлой жизни, ну, или этой уже жизни желания, то есть, допустим, какие-то, в общем, всплывают желания материальные. И вот я хотела у Гуру Махараджа спросить, то есть я слышала ну, от старших преданных, что говорят, ну, нужно эти материальные желания изжить, как бы сказать, прожить их, что ли. То есть и приводит аналогию, что вот как человек кушает, да, обожирался он, и потом он уже не хочет, ну, вот, допустим, эту еду, да, ну, то есть, что как бы без вот этого этапа обжорства очень сложно, ну, как бы сказать, предаться, то есть очень сложно, ну, как полностью, да, думать вот о Кришне, что эти желания так или иначе будут все время всплывать и не давать человеку вот жизни. Не знаю, долго так получится у вас? Ага. Попробую сделать что-то. Hare Krishna, Jai Guru Maharaj, Pisak Sama Khamala Basin, Sessal's Glorious to Shri Prabhupada. The question is, our spiritual teachers and Srimad Bhagavatam says that the main purpose of our life is spreading Krishna consciousness and serving Krishna. And we should always think how can we serve Krishna and our Guru in the better way. And sometimes a devotee, he has this desire to serve Krishna. Eager, he is eager to serve Krishna, but at the same time, some other material desires appear. And I heard from the senior devotees that if we have some material desires, we should, how shall I say it, leave them down. We should fulfill them to some extent. Because if we do not do this, they will stay with us until the end of our life and maybe in the next life. And there is an example, they give the example that when a person is hungry or likes to eat, he eats a lot till the moment when he's fed up. But maybe he's nauseous and then he won't desire to eat a lot anymore. Isn't it true or not? I hope. Well, there may be some truth in it. If you're not able to conquer over your material desires, но какая-то доля правды в этом есть, если вы не способны преодолеть свои материальные желания. But you have to understand there's no end to material desires. You have one desire, there'll be another desire and another desire. You will never finish your material desires. Но вы должны понять, что материальным желанием нет конца. У вас есть одно материальное желание, потом оно сменяется другим и так далее. So better is not to give in to your material desires. Better is to purify your desires and develop a desire to become Krishna conscious. Guru Maharaj, could you please repeat the first phrase? Better not to give... Better to purify your consciousness. Ну, лучше не давать волю своим желаниям, а очищать свое сознание. Don't just simply desire and desire endlessly material things. You'll never satisfy yourself. Не надо просто желать бесконечных материальных вещей. Вы никогда не удовлетворите этим себя. The desire to become a pure devotee.
Желайте стать чистым преданным. Understand these material desires are all contamination. Поймите, что все эти материальные желания, они все осквернены. Хариба? Хари Кришна, now I can hear you, Махарадж. Okay. So, material desires will never end. Материальным желаниям нет конца. They will keep you in the material world. Я не буду держать вас в материальном мире. So you have to give them up. Вам нужно их оставить. Okay. Да, хорошо. Да, у меня получается, в моем кругу есть люди, ну, очень богатые, очень состоятельные, и они меня как бы тянут вот в эту... Ну, то есть я им стараюсь проповедовать о Кришне, а они меня тянут вот в эту материальную историю, предлагают какие-то варианты бизнесов, еще каких-то вещей. И под, когда я общаюсь с этими людьми, я как бы начинаю вдохновляться. Ну, то есть... А потом, когда я отстраняюсь и уже нахожусь сама, да, то есть я начинаю думать, ну, что у меня все есть, что Кришна и так заботится, и что я удовлетворена от того, что есть. Но потом обратно эта материальная энергия захватывает, и как этот бумеранг какой-то. То есть вам, они вас вдохновляетесь? Что-то вдохновляют пропустила. На бизнес. Да. The point is that in my surroundings, in my environment, people who surround me, they are very rich, and I try to preach them Krishna consciousness, but they, but vice versa, I get inspired by them, and they inspire me, encourage me to continue or to make up my own business, and I have some inspiration with this, find some inspiration in this communication. When I come to the temple, serve Krishna, I understand that everything is, that is useless, and I shouldn't have such desires. But again, I go back to this environment, this rich people, I communicate with them, and то есть вы опять потом Маджакути возвращаетесь в эту среду, и опять у вас, короче, маятник такой, то туда, то сюда, да? И вопрос, да, да, я да. Очень... что с этим делать? Ну вот как лучше, ну то есть... Ну, ты же живешь в материальном мире, да, и вот эти, ну, энергии, то есть ты должен там содержать дом, ребенка, потому что сейчас мужа, ну, скорее всего, посадят в тюрьму, и то есть я остаюсь одна. Ну, как бы я не одна, я понимаю, что я, ну, с Богом, но в целом. And I understand that I have to be involved in such surroundings, because I have to earn living, support my family, myself, my baby, because I understand that my husband, I think, is going to, is being put in jail. How should I act? What should I do? Because I have to be involved in this material world. Гуру Махарадж, unmute your mic, please. Он unmuted, по-моему. Hare Krishna, Гуру Махарадж, we cannot hear you. Yes, Hare Krishna. Hare Krishna, it's audible now.
So don't be attached to the material world. Remember how what is the nature of this material world? Не привязывайтесь к этому материальному миру. Помните о природе этого материального мира. Externally, you can make a show to be like our ordinary materialistic people, but internally, you should remember the nature of the material world. Внешне вы можете делать вид, изображать из себя обычного материалистичного человека, но внутри вы должны помнить о природе этого материального мира. And you should know there's no happiness in the material world. Вы должны помнить о том, что в этом материальном мире нет счастья. Mm-hmm. So in your heart you should remember Krishna. But externally you have to try to look like you're trying to enjoy the material world. В сердце вы всегда должны помнить Кришну, а внешне вы можете выглядеть, как будто вы наслаждаетесь этим материальным миром. So you have to be an actress. Вам придется быть актрисой. Да, я так и делаю. I'm acting like that. Yeah. Okay. Я актриса. Okay, I'll take one more question, then I have to go. Хари Кришна, спасибо, преданный. Махарадж еще на один вопрос ответит. У нас три руки. Матри Враджарани, Хладини и Вачшач. Как поступить, не знаю, сами решайте. Враджарани, Матаджи по очереди там идет. Ага, хорошо, Матри Враджарани, ваш вопрос. Хари Кришна, Гуру Махарадж, Хари Кришна, преданные. Гуру Махарадж, с такой просьбой к вам. Дайте напутствие. Мы с преданными Сусуриска из Владивостока, наш человек, 11-12 едем в Артем на Санкиртану Харинаму. Будем там харинамить по городу и санкиртанить. Вот, прошу ваших наставлений, благословений и напутствий. Хари Кришна. Hare Krishna, dear Guru Maharaj, and devotees to the Samakamala obeisances. Dear Guru Maharaj, we are asking for your mercy and blessings. It means 11-12 devotees from Vladivostok and from Usurisk are going to the nearby town, Artyom, with Harinam and Sankirtana. We are going to spread books, distribute books there, and to go on Harinama at the town. So please give us some blessings in mercy and instructions, maybe instructions and some words, maybe some words. Mm-hmm. All right, so we wish you good fortune in just trying to distribute Krishna consciousness. We pray that you will find some sincere souls who will take an interest in the message of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Надеемся, что хорошо пройдет ваша санкиртана. Желаем вам удачи, успеха. И чтобы вам попадались искренние души, чтобы вы смогли распространить это сознание Кришны и обрести милость Господа. We encourage you to be merciful. That you're going to these towns to give Krishna consciousness, you're not coming to take anything from them. Мы желаем вам быть милостивыми, ведь вы едете распространять, давать от сознания Кришны, а не брать что-то. So we must always have that mood to give. It's better to give than to receive. И у нас всегда должно быть это настроение, что лучше давать, нежели принимать. So we have a lot to give. We have a lot of knowledge. We have a lot of benefit to give people. И нам есть чем поделиться: знания и благо. Okay. So I wish you good luck in your preaching. Удачи вам в проповеди. Hare Krishna, Guru Maharaj. Thank you. Hare Krishna. Okay. Thank you very much, Guru Maharaj. Okay, thank you for translation, Kirtida. Thank you. Hare Krishna. Shri Prabhupada. Jai Shri Prabhupada. Jai Prabhupada. Jai Prabhupada.
Спасибо, преданный. Бхактивина Вишна Расимха Махарадж Ки. Джай. Джай. Спасибо. Спасибо большое за перевод. Наш сверенный. Хорошая прокладе, преданный. Спасибо за возможность.